безлюдным проспектом оглушительно звонко громыхала на дьявольской смеси трехтонка. Леденистый брезент прикрывал ее кузов. Драгоценные тонны замечательных грузов. Молчаливый водитель, примерзший к баранке, вез на фронт концентраты, хлеба вез он в буханке, вез он сало и масло, вез консервы и водку, и махорку он вез, проклиная погодку. Рядом с ним лейтенант прятал нос в рукавицу. Был он худ, был похож на голодную птицу, и казалось ему, что водителя нету, что забрел грузовик на другую планету. Вдруг навстречу лучам синим трепетным фарам дом из мрака шагнул, покорежен пожаром. А сквозь эти лучи снег летел, как сквозь сито, снег летел, как мука, плавно, медленно, сыто. «Стоп!» — сказал лейтенант. «Погодите, водитель!» «Я, — сказал лейтенант, — местный все-таки житель!» И шофер осадил перед домом машину, и пронзительный ветер ворвался в кабину, и сбежал лейтенант по знакомым ступеням. И вошел, и сынишка прижался к коленям. Воробьиные ребрышки, бледные кубки, старичок семилетний в потрепанной шубке. «Как живешь, мальчуган?» «Отвечай без обмана!» И достал лейтенант свой паёк из кармана. Хлеба чёрствый кусок дал он сыну. «Пожуй-ка!» И шагнул он туда, где дымила буржуйка. Там, поверх одеяла, распухшие руки. Там жену он увидел после долгой разлуки. Там, боясь разрыдаться, взял за бледные плечи и в глаза заглянул, что мерцали, как свечи. Но не знал лейтенант семилетнего сына, был мальчишка в отца, настоящий мужчина. И когда замигал догоревший огарок, маме в руку вложил он отцовский подарок. И когда лейтенант вновь садился в трехтонку, «Приезжай!» — закричал ему мальчик догонку. И опять сквозь лучи снег летел, как сквозь сито, снег летел, как мука, плавно, медленно, сыто. Грузовик отмотал уже многие верства. Освещали ракеты небо черного купола. Тот же самый кусок, ненадкушенный, черствый, лейтенант в том же самом кармане нащупал. Потому что жена не могла быть иною. И кусок этот снова ему подложила, потому что была настоящей женой, потому что ждала, потому что любила. Грузовик по мостам проносился горбатым и внимал лейтенанта орудийным раскатом и ворчал, что глаза снегом застят слепящим, потому что солдатом он был настоящим.